Клейка. Всем 20? добрый день. Да, приветствуем всех на канале про острые перцы и соусы. Вот, очередная да. зимняя дегустация. То, что у нас росло, когда То было... уже переварено. Да, потому что перцы мы сегодня чуть-чуть не будем есть, потому что прошлой неделе была. В этом году, наверное, уже все. Ну, может быть, еще там что-то поедим, там уже сборник какой-то опять, каких-то легеньких. Помните, мы делали летом? Сборник типа кучки разных. Есть, маленьких. есть такой. Но вот не заморожен, да. Не заморожен. Ну посмотрим. Замороженный. Ну замороженный, не страшного. Вон там пару сведем. Что у нас растет там? Хабанера. Хабанера растет. Тот пробуем. Вместе с соусом. РБшка есть. Нет. На подходе. Нет. <с <tumorý> <с...> ну, из-за того, что мы поели на прошлой неделе Ост острые. Острые были первые да. острые. Чуть-чуть так некомфортно. И сегодня мы попробуем, опять же, шедевры. Будем дегустировать шедевры мы надеемся, этого, надеемся. да, монеты. А вот в курсе эти шедевры, да, которые приготовил Дмитрий. Вот. А Итак, Дмитрий, и что... и Дмитрий, да. И что у нас сегодня? Так. 10, 10, 10, 10. Okay. Итак, первый соус. Соус вареных хабанера оранж, мандарины, мор... морковь, банан, чеснок, имбирь, соль морская, яблочный оцет, рисовая оливья. Рассказывай, личиняй. Рассказывайте что это. Соус? Ну, соус это острота 5 из 10. Изготовленный 2 0 -3 -го, 20 Хабанера оранж. Ну, правда, не острый будет. Ну, должен быть не острый. Не острый. И с мандарином должен быть вкусный. Я мог. <laughs> О, все, видите, профессионалу в руки отдаем. Так, еще у нас там по запахам Ох, пахнет хорошо. Да, вообще, ништяк прям. Прям, прям, что прям, прям. Да, конечно, что делать? Должен быть 5 из 10, то есть сколько может быть приблизительно хотя бы там сколько? 50 тысяч. 50 тысяч. 60. 000. 60, 000. 60 000. Подошел да, наш ну, второй э, доктор. Один у нас <с всегда <с присутствует, второй подошел уже. Вторую съемку у нас два доктора. Потому что доктор-оператор. Да, доктор-оператор. Так, попробуем чуть-чуть. Да, ты это самое. Ух. Ух, хороший. Ух, хороший. Ого. А что у вас слезки сразу пошли? Не-не-не. Да-да-да. С да, да. операционной ночь. Вот хороший, ну где-то за 50, я бы сказал. Да, за 50. Да. За 50 тысяч легко есть. Неплохо. Неплохо. Ну надо же. Ты думаешь, надо... Ну, ну вот так надо. Что То есть не 5, а 5,5 мы поставили. эти по попробем 1070 спокойно, спокойно, спокойно да. 6 легко нет если соус будет 300 500 тысяч ну 6 здесь даже больше чем не подожди он раскроется сейчас не забываем это у нас это у нас, кстати, с урожая 24 -го года. Дел... Ну, недавно сделали, да? недавно, это, третий месяц. А, это же месяц, да, точно, сейчас уже. Ого! Вот когда такую большую ложечку бахнешь, ух, хорошо сразу становится. Где ты просил? ну, уже отпускаю, где ты бросаешь, потому пока не делаем. Ассистент, можно там где-то нам это мусорное ведерко, пожалуйста, поближе? Я доктор. Доктор-ассистент. Спасибо. Да. Хороший. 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 Очень вкусный. По миску. Так. Следующий. У нас. Давайте. мы теперь расскажем. Шоколадная хабанера. Худжалокия ред. Гайона елны. Я уже думаю, не 5 из 10 может быть. Шугалокия? Худжалокия. Это миллионник. И что еще там? Еще и кайенский первый, агрус, чеснок, хабанера. Какой это, вот это. же сильный острый. Желукия, да. Он же миллион с чем-то. Нет. Ну, ты считаешь, ну до миллиона. И тут написано 5. <laughs> Мята и би. Ну мне так показалось, когда я закрывал, что мне 5. А вы после какого? После миллионника есть? Да? Можно. <laughs> Ох, кто-то остался так-то. Где ты хорошо эти баночки купил? Ну, он, пахнет вкусненько. Барбекю пахнет. А что ж барбекю вкус такой делать? Сейчас чтобы тут отпустили. Да. Собака, а дезинка. Ну, сегодня без Зины. Зина отдыхает сегодня. А смотри, здесь. тут есть... Э, смотри, тут мята, имбирь есть, да? Карри. Карри. Карри да? Ого! А тут вообще... А Подождите. Ого! Я, наверное, тогда на 6,5 с половиной да? Да. Свободно. И это, и это просто такое хорошее хабанера оказалось. Может быть, ну что и его выбираем. просто много, наверное, хабанера. Да, ты знаешь, начинает голова теплить. Шапку не надо зимой. Весь рот ты че? Давай закусим перцем, который здесь висел раньше. Нет. Вот так. -хо -хо. так не ну этот не отпускает уже Ну, пошли дальше. Да. У меня ж, у меня ж это без Ой, вкусный. Вкусное. на фоне этого не чувствую пока. Ну, вкус то прикольный. Вкус очень вкусный. И опять пошла вот эта макушка закипать. Да. Я не знаю, сколько здесь. Он только начинает, только начинает работать. У меня тот еще работает. У меня уже этот начал. Это даже острее, наверное. Чуть-чуть острее, чуть-чуть. Я не чувствую. Я сейчас весело на него, капец, я хрена узнают, что это такое. Но все было вкуснее, чем перцы. Но в, да, вкуснее, чем перцы кушать, я согласен с тобой, абсолютно. Ну, давай. Вкусненько. Тут кислота приятная, приятно, и мята ощущается даже. Мята и карри. Карри, карри у нашего горя. Да, угу. да стрель. В, э, в первом соусе там явно есть вкус хабанера, хабанерный. Да. А здесь смесь перцев и уже непонятно какую. Там да, тут 6,5 спокойно. Не, 6, здесь 6,5. То есть это Да. Два. не Губы пишут сильно. Собака. Ага. Ой. Но это, это вкусный <laughs> Это можете <laughs> пробовать дома. Аромат, аромат классный. Не, аромат классный, я же говорю, похож на барбекю. <laughs> это, скорее всего, это. <laughs> это, го, это господи, какой <laughs> Кари, Карри. Да, карри, да, карри, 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 карри. карри дает вкус и последний у нас на сегодня соус, а, заявлено, что он нас а варено ферментированный. Да. Это стерилизованная ферментация. Худжалоки оранж. Опять же, да. Хабаноки. Э, Хабаноки. Они мел. Хабаноки. Хабанера оранж. Гаяна оранж. Цибуля, сир, сахар, яблочный уксус, кориандр. Имерикинские мер... шарфы. да, короче. Знаете, как будет черно на английском Вот вам задание напишите в комментариях. Но ну, это слово уже здесь произносилось. Опять профессионал открывает. Мухи. О, О, да. Гнилью воняет отлично вообще. Какой гниль? Ну, томатиком так еще дает вообще. А почему томатом отдают мне? Держишь помидор нету? Ну, перцы, наверное, все-таки ближе а к а Они-то есть поселенные? ну, нет. Ну, это Ну, прям, прям, помидорками отдает. Скажите, вот и есть и копченый, И копченый. Да. Есть томатный вкус. Давай. Давай. -то Такие маленькие ложечки были. Ну, и надо же вначале тест-тест. будет забой если... <свист> Вот это тоже на горло дает. Да. Те даже если глотаешь, отдают губы, а этот в горло прям пошел. <свист> <свист> Ого! Если в груди еще начинает болеть, это вообще хорошо. <свист> Мне понравилось. М -м -м -м. Вкусный соус. Это кто любит острый шашлык поднимать. Да, вообще. вот. Под шашлык вообще не, идеально будет. Нету ли, сахара, нету лишнего. И еще туда кинзы порезать. Да. Будет вообще супер. Ох, он носит, это, капец. Ну Но вкусно. Здесь легко нужно ставить сям. Легко. О, Ого. Но они все, все три разные, сильно разные. Да. Этот более сладкий, это более копченый, но этот вот реально как свежий соус. Как свежий соус, да. Свежий соус просто. Передавленный перед, там, перед... Кинза, кинза, кориандр, да. Все. будет вкусно. Кинза. Так что пишите в комментариях, что так, как будет чернобрыцы на английском море. Потом Вы можете замовлять у нас соусы. Ми е, наступний рік вже збираємо замовлення. Вже є багато замовлень. <ріху> <ріху> Дуже-дуже багато. Ставте лайки, вподобайки там все стен. Дякую за просмотр. Слава Україні! Героям слава!